привет. Кое-как встала, потому что все ломает. Я заболела. Отправила Лилю в школу сначала в 6 часов. А она туда приходит в 7:20 к школе. Потом сразу же Тему разбудила. А он еще спать хотел. В 6, полседьмого кое-как раскачала. Поднялся. Я еле говорю. Оделись, пошли. Но мы кашляем до сих пор. Кашель был у него сухой. А сегодня... Ой, все говорю. А сегодня такой уже как бы, ну, отходит мокрота. Кашель есть, да, вот он хрипит, там отходит уже. Но так как он маленький, харкивец, конечно, не может, глотает. Вот, ну в садик пошли. То есть кашель больше стал, был сухой, там, может, раз ночью, сейчас больше стал. Такой мокрый. Я пришла, выпила сиропчик. Лучше не стало. Температура 38,9. Почти 39. Сейчас мерила температуру. Час назад пила сиропчик. Температура так и держится, не спадает. Надеюсь, это не коронавирус, потому что я не болела коронавирусом и прививаться не хотела и не хочу. Вчера-то, что я не делала прививки. Все будет хорошо. Как-нибудь переболеем. Переболеем, все будет хорошо. Вот. А я вчера привезла ребенку штаны, вот там туда-сюда все это убрала, мы легли спать. У нее был портфель в этом самом на кухне. И я, наверное, походу положила туда ключи свои. Просто я зашла с ключами, помню, а сегодня утром не могу их найти. Но я помню, что я их ложила в карман, наверное, Лили положила. А утром я положила еще Йонны туда кинула и просто посмотрела, карманчик передний. Портфель большой и... Спать тянет после лекарства, сейчас посплю. И, видимо, я обычно приношу сюда на тумбочку в комнату. Вот, или оставляю на кухне столе. Я все на кухне столе убрала. Помню, брала ключи. Думаю, их нету, а заносить их заносила. Значит, положила в карман Лили, наверное. Потому что, когда я пошла потом за киндер-сюрпризом, я брала Лилины ключи. Эти Лилины ключи я утром положила в портфель. Получается, мои, наверное, тоже там, потому что я уже все обыскала, что можно было. Их нету. А потерять я их не могла. Но они у Лили на переменке, она не берет. Ну, она, наверное, когда в школу приходит, же ставит на вибрацию, потом не играются с девочками. На перемене не слышит. Ой, все так ломать. Час прошел, а лекарство не помогло. Я сейчас стану еще выпью, скорее всего, парацетамол, ацетилку. Проверенные средства. Да, не то, что это какой-то сиропчик. Там тоже есть парацетамол. Лимонная это кислота, или как она успокаивает это. Скорбиновая кислота. Но самое интересное, что не знаю, что спать вот хочется от этого сиропа, а больше ничего. Буду ждать дочь. Буду ждать дочь. Когда она мне позвонит, потом я ей перезвоню. Прошу, ну, наверняка, скорее всего, у нее ключи, надеюсь.
Потому что если только и потерять я могла, я зашла, я открыла домофон, я только возле в подъезде, но если в подъезде потеряла или повесили бы на первом этаже, увидели, да, ну, что мы увидели, там есть куда повесить на трубу, или бы написали, что-то спросили бы ВКонтакте, есть группа прибрежная, да, вот, кто спросили бы в группе, кто потерял ключи, вот. Ну ничего, не унываем, лечимся. Папа наш сегодня на работе. Я должна была поехать же к знакомой, забрать костюм на Артема. Но позвонила, говорю, завтра наш папа, говорю, ну, работает, приедет, заберет. Она говорит, хорошо, выздоравливайте. Вот такие дела. Не отчаиваемся, лечимся, все будет хорошо. Сейчас посплю, буду ждать Лилиного звонка. Ну что, Лиля пришла со школы, делает уроки. Я утром то, что выпила сиропчик, не помог, выпила парацетамол, ацетилку, полежала, пропотела, стало легче. Встала, сейчас ополоснулась, одела чистую футболочку, кофточку. Вот, потому что дома уже с осенью еще нет отопления, уже прохладно, особенно утром. Сейчас еще сделаю чаек с лимончиком, попью. Вот, и через 2 часика еще немножко помою посудку, пока полегче там. Несколько тарелочек. Пока Лиля делает сейчас уроки, попью чайку. И пойдем за Тёмой. Пойдем мы с Лилечкой вместе, чтобы она мне помогла, потому что Тёмочка тоже кашляет, плохо себя немножко чувствует. И, скорее всего, он захочет на ручках, чтобы мне не было так тяжело, потому что задышка тоже. То Лилечка его принесет немножко, то я его немножко принесу. Еще мне надо забежать в магазин, купить быстренько картошки, морковки, огурчики, помидорчики там. Сгущенки хочу, чтобы сделать блинчики. Тёма просила со сгущенкой, думаю, сделаем ему блинчики. А Лиля хотела бисквит сделать. Вот. Они пройдут вперед, я куплю, что надо, и догоню их. Так что сейчас помою посудку, попью чаек и пойдем за Артемом. Это какой-то кошмар. Потому что мы кое-как ходили в магазин с этими сумками. Подешевле взяли картошки, с этими сумками в садик. Мама больная. Тёма целый день кашлял. Воспитатель сказала, он кашлял, мы решили посидеть 2 дня. Она говорит, можете 3, но в пятницу выйти, потому что на 3-й день нужна справка. То есть вторник, среда, четверг посидеть, а в пятницу уже прийти. Сегодня у них был кружок уже, веселый карандаш они рисовали. Мы принесли рисунок. Мы рисовали грибок. Догадайтесь, какой? Конечно, мухомор. Кто же еще может быть? Это наш первый рисунок с садика. Что, кот испугал? Вот. Потом мы пошли домой, просились на руки. Лили несла эту тяжелую картошку, я брала Тему на руки. Потом, наоборот, я несла пакет. Тема. Сейчас пришли, Тема захотела сгущенки. А что сгущенку? Думаю, я сгущенку купила. Сказала, сделаю блинчики. Но чтобы сделать блинчики, дала ему сгущенку пока. Надо же было развести. Вот сейчас развела, буду делать блинчики. А Лиля хочет сделать бисквит. Куда? А это? Мне соль не нужна. А я здесь, у нас сахар закончился, говорю, давай, говорю, сахар насыплю. Ну и насыпала. Насыпала вон туда, вот где у нас соли, и пришлось здесь соль и сахар. Так. Ну, ладно. Так что я, Тёма вот уже прибежал, он, наверное, съел сгущенку, испачкался, ждет блинчики. Я сейчас сделаю блинчики быстро. Еще налью ему сгущенки. А Лиля будет делать бисквит. Ну, тортик тоже со сгущенкой, да? А что ты будешь делать? Вот мука. Это будет делать тортик со сгущенкой, да, и с чем еще? Ну, что... Вот, а мы болеем, кашляем, надо выпить микстурку. Маме тоже надо выпить микстурку и лечь, и Тёме микстурку и закапать горлышко. А маме надо еще блинчиков сейчас напечь.
проконтролировать, как сделать все Лиля, а еще сварить суп. То есть картошку я уже бульон сделала, картошку надо порезать и свеклу, свекольник сделать. А потом только уже без задних ног лечь. Ну, еще надо с Тёмой поиграть. Вот такая женская наша доля. Больной не больной, а детки на первом месте. Как-никак. Сейчас я возьму тебя, солнышко. Поставлю блинчики. Так, и это самое. 5 ложек этого, так, 4 этого, все. Там у нас кукуруза. Но кукуруза, когда в июле брала, были молочная, 2 часа варилась мягкая, сочная была. А сейчас уже в сентябре она очень твердая. Мы ее варили 2 часа, но она не уварилась. Все, пеку блинчики. Лиля делает бисквит, еще раз повторяю. И варю суп и сижу с Тёмой. Ой, Вот. мука. Так вот.